Я вот хочу голос, как у нее. В мире не существует людей с одинаковыми голосами. И опытный преподаватель обязан оттолкнуться от того, что есть у вас, услышать, как вы звучите, и достать весь ваш потенциал. Но звучать как кто-то вы не сможете, вы сможете звучать как вы. И когда этот сложный музыкальный инструмент настраивается и начинает звучать, то это в жизни может дать такие результаты, так круто поменять жизнь человека. Поэтому чем раньше вы поймете, что с голосом нужно и можно работать, тем лучше.